Итак, всем добрый вечер. Вот хочу вам предоставить лайфхак. Если у вас нет крышки в микроволновой печке, специальной, который накрывает пищу для разогрева, вот, и пакеты надоело рвать, пакеты, потому что сейчас маленькие, вот хочу вам предоставить лайфхак. Шапочка. Оп. Раз, раз, раз. И готово. Вот так вот. Пишите комменты.